Вас приветствует учащаяся средней школы номер 92 города Минска Андрюхова Анна. В номинации «Шли девчонки по войне». Стихотворение Юлии Друниной «Ветер с фронта». В 41-м на полустанках я встречала юность мою. Жизнь неслась полковой тачанкой. Жизнь пылала, как танк в бою. Я узнала мир не из книги, и когда оглянулась назад, вижу, как мы прощались в Риге, чтобы встретиться у Карпат. Потому, где б теперь не был ты, всюду кровные земляки. Под одним почерневшим небом мы выскребывали котелки. На привалах одних мерзли, было жарко в одних боях. Фронтовой горьковатый воздух, привкус пороха на губах. Если вновь на спокойном рассвете будет прерван наш чуткий сон, если снова ударит ветер в паруса боевых знамен, не смогу я остаться дома, нашей комнатки голубой. У знакомых дверей райкома нам прощаться опять с тобой. Глухо вымолвив: до свидания, к автомату плечом припасть. Пусть проглатывает расстояние бесконечной дороги пасть. Пусть опять кочевать по свету, пусть ударит со всех сторон фронтовой горьковатый ветер в паруса полковых знамен.